Diga sim pra mim primeiro, diga sim, eu vi primeiro. Diga sim de corpo inteiro, diga sim, mas é mentira, é mentira. Друзья, всем привет! Рыбалка онлайн снова на связи. И сегодня у нас снова путешествие. Мы едем в Ярославль к моему другу Саше. Эту поездку я очень давно планировал, и вот наконец-то это свершилось. Я уже на половине пути, где-то под Ростовом. У нас два варианта. Либо мы выезжаем в Рыбинское водохранилище, либо мы ловим на Волге. Все зависит от погоды. Но в любом случае, наливайте чаю, будет интересно. Поехали! Ну что, друзья, я в Ярославле наконец-то. Сейчас заселился вот такой маленький, но уютный номер. В общем, набираемся сил и едем на рыбалку. Встретимся утром. Доброе утро, друзья. Настал час X. Время 2:41. Саша уже едет. Сейчас я быстро собираюсь, пью чай и минут через 15 должен стоять уже на улице машины. Едем на рыбалку. Ну вот он, известный ярославский гайдинг от Александра Денисова. Так, ну в общем, приехали к Сане в гараж, забираем сейчас лодку и едем уже на воду спускать. Загрузили, все запаковали, готовы выезжать. Саня все закрывает и едем. Rio bonito, alegre, festivo, amigo. Rio de sol, de chuva, de verão, de praias bonitas. Но сегодня у меня будет совершенно новая палочка. Это Zemix, компания, новая палка Rexar. Очень хотел попробовать, на выставке ее дергал. Это чисто серия лодочных спиннингов, прям колышек таких. Вот, тест 15-60 грамм. Палка очень строгая, упругая. Ну, прям реально под джиг. Лодочный джиг. Сейчас будем пробовать сегодня, тестить, обкатывать. Но по весу она мне очень нравится, по строю. В общем, будем пробовать. Все, грейтесь на здоровье, мистер Гладиатор, блин. Тут коряшка, сейчас попробуем ее уловить, я не знаю, поймаем ее, сейчас пойдем. А, это елка, да, обозначил? Да. Ну,
что очень мало в этом эхолоте, очень мало обозначений. Если брать, допустим, вот девятки, которые UHD, там очень много разных крутых обозначений. Вот это я как сейчас. Через нос, да, его? Короче, кидаем апстрим. Ты кидаешь вот таким образом, ты сбиваешь вот так, понял? Ага. Ты стоя? В своей лодке можно стоя? Офигенно. Вот такой заброс делаешь. Ух ты, какая она жесткая. Где уже далеко? Да вот меня вот. Это не выматываться вот далеко под, ну, от лодки. Пытайся доводить. Есть, давай вот так. Чуть спокойно. А? Чуть. Собирай. Не собирать? А? Не надо, не надо. Ну круто, чё. Крути! Ну хорош. Летает. Первый. Ярославская школа джига. Так. Вот. Перед лодкой никогда не выматывайся. Сзади внимательно надо водить всегда до лодки. Всегда. Пускай она висит толще, пускай еще чего-то, но она должна быть около лодки. Всегда. А, хорошо, пахнет. Это шат, мой любимый, это шат. У меня тоже ТТ-шат есть. Стоим? Из-за бугра ебаного. Ну, пусть тащит, короче. Покидаем сейчас. Сейчас, может, упремся, покидаем, еще раз поднимемся. Может, нам переехать? Или гемор большой? Переехать? Да. Не, ну в смысле переехать в плане... Мы сейчас вверху Волги, вниз Волги. Вниз да можно, просто я не знаю куда, совсем под Ярославль или Шутая. Я Шутая не ловил. Блять. Бля, это хорошая рыба. Не, возьму. Ну вот. Ты это сделал. Ну нормально судачок, скажем. Такой стандартный волжский размер. 100 килограмм. Я тебя заснял на видео. Ща. Ну вот нормальный размерчик. Ребят, вот наконец-то поимка у Никиты. Никит, ну как, все нормально поклёв? Да, прям под лодкой и с таким хорошим ударом. Такой прям волжский судачок. Стандартный такой размер. Стандартный размер, но вот он жиранул, конечно, прям. Ну, смотри, прям в пасть. Чётенько. Фета поставил. Первая проводка и такой красавец.
тихо нас сносишь. А, нет, мы наоборот заикарились. Так что... Что, друзья, вот такие волжские судачки у нас. Первая моя рыба за сегодня, надеюсь, не последняя. Вот такой красавец, который отправляется в родную стихию. Домой. А, хорошая поклевка. Так, друзья, ну, собственно, вы все видели. Ситуация абстракция, поднялся ветер. Саня вон весь насквозь мокрый. Я, собственно, тоже. Но финтрейл. Финтрейл. Внутри сухие, снаружи мокрые. О, хороший, кстати, слоган, блядь. Внутри сухой, снаружи мокрый. В общем, приехали на первоначальную точку. Будем бороться со стихией и долавливать рыбу, которую с утра не доловили. Такие дела. Все потом расскажу. Так, друзья, пришло время немножко посушиться. Разложили вещи. Сейчас попьем чая, волна очень сильная. Невозможно на точке стоять. Заливает. Сейчас попьем чаю и попробуем поискать что-то интересное другое. Может быть, по этому берегу, где поменьше ветер. Вот. А если ничего не найдем, поедем бороться со стихией и все-таки долавливать вожака. Да? Лайк. Да ну ладно. На ПВХ еще никто не тонул. Снова здрасте, друзья. Мы немножко отдохнули, передохнули. Да ну нафиг, дождь. Ладно, хрен. Короче, снова выходим на воду. Ветер немножко у нас стих. И что самое интересное, смотрите, лодка была припаркована у нас к воде. В общем, вода ушла. Здесь недалеко плотина, ГЭС. И когда она сбрасывает, поднимается вода. Течка невероятная. В общем, сейчас у нас вода ушла, течка стала ниже. Саша, сейчас помогу тебе. Вот, и вот эти кусты будут не в воде, якорь чей-то. В общем, вода ушла, течка стала меньше. Сейчас, я думаю, может быть, что-то и найдем интересное. В общем, погнали. Так, ну что, друзья, собираемся. Наша рыбалочка подошла к концу. Саня, блять. Так, ну что, друзья, мы уже в кромешной темноте на фоне ночного Рыбинска. Собираем вещи. Однодневная рыбалка на Волге у нас закончилась. Мне очень понравилось. Я думаю, в ближайшее время, наверное, вернусь уже в октябре. Саша обещал мне интересную рыбалку по судаку и щукам. Вот. Поэтому посмотрим. Буду планировать время. Сейчас у меня поездка в Карелию. Там потом поездка на Fish Day. Короче, очень много планов. Вот. Будем пробовать покорить Волгу еще раз. Но сегодня вот такой результат. В общем, мне очень понравилось. У меня очень хорошее впечатление сложилось о реке. Очень интересная, на самом деле, ловля. Совсем
крайне отличающийся от реки Свирь, на которой, как бы, могу считать своим домашним водоемом, на который я ловлю очень часто. Будем изучать, будем пробовать. Нужно побольше немножко времени провести здесь, и у нас все будет. Поэтому не переключайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Скоро будет много всего интересного. Всем пока!